Мама, тебе эти строки пишу я. Тебя вспоминаю, такую родную, такую хорошую. Слов даже нет. Читаешь письмо ты, а видишь мальчишку. Немножко лентяя, вечно не в срок, бегущего утром с портфелем под мышкой, свистя беззаботно на первый урок. Мы были беспечными, глупыми были, но все, что имели, не очень ценили. А поняли, может, лишь тут, на войне. Приятели, книжки, московские споры. Все сказка, все в дымке, как снежные горы. Пусть так, возвратимся, оценим вдвойне. Сейчас передышка, сойдясь у опушки, застыли орудия, как стадо слонов. И где-то по-мирному в гуще лесов, как в детстве, не слышался голос кукушки. За жизнь, за тебя, за родные края иду я навстречу к свинцовому ветру. И пусть между нами сейчас километры, ты здесь, ты со мною, родная моя. В холодной ночи под неласковым небом, склонившись мне тихую песню поешь. И вместе со мною к далеким победам солдатской дорогой незримой идешь. И чем бы в пути мне война не грозила, ты знай, я не сдамся, покуда дышу. Я знаю, что ты меня благословила, и утром, не дрогнув, я в бой ухожу.